Всем привет! Начинаю новый проект. Хочу сделать беспроводную аудио. Сегодня даже я вижу, что эти аудиосистемы пытаются беспроводные ремонтировать. Ко мне также обращаются, но я пока отказывался. Вот. И тут почему-то мне пришла в голову задумка сделать свою беспроводную аудиосистему. Достался мне вот такой модуль. Конечно, его сейчас можно будет доработать и аккуратно монтировать, чтобы не пожечь. Не знаю, что у меня получится, много я от него не ожидаю, судя по тому, как, поглядев по схеме на используемые электронные компоненты, я вижу, что от него высокого качества передачи аудиосигнала не стоит ожидать. То есть музыку я не думаю, что будет качественно передаваться, скорее всего, качество будет на уровне компьютерных колонок. Вот. Это доработанная аудиосистема, я вам рассказывал, как из двух полос я сделал 3 трехполосные аудиосистемы, действительно качество очень сильно изменилось, добавив фильтр низких частот. Будет еще одно видео, я еще хочу фильтры доработать, добавить режекторные фильтры. Это усилитель, он уже претерпевал доработку и ремонт. Вот, то есть был ремонт, потом была доработка, чтобы повысить безотказность работы усилителя. Сейчас я его разберу, посмотрю, что можно сделать, и начну монтировать данный модуль, вот, о чем я вам расскажу в процессе монтажа. Если мне все удастся, я попробую еще сделать это в автомагнитолу, потому что бывает, тоже хотелось бы что-то с планшета передавать на аудиосистему автомобиля и что-то слушать. Вот. В принципе, если мне все удастся, можете также обращаться по вопросам доработок, также приносить свои беспроводные аудиосистемы на ремонт. Как видите, здесь доработка, вентилятор. Вот тут что-то я химичил. Как это тут не видно, сейчас лампу посвечу. На китайский манер залито герметиком. Вот, сейчас попробуем. Это каналы входа. Это выходы, да, вот это линейные входы, это программируемые входы, переключаемые. Сейчас попробуем на какой-то, причем можно даже, не знаю, тут плату снять и под плату эту модуль разместить и запаять выходы, вот этой Bluetooth передатчика на какой-то из входов программируемых, ну, например, на тюнер. Вот. Потому что, я думаю, это будет правильнее сделать и проще, чем вот тут отсюда запаиваться. Вот, думаю, вот так это размещу, только с обратной стороны. Вот, тут даже дроссель стоит, это чтоб не фонило, потому что вентилятор он обычно любит передавать там своей частотой, которой он вращается, а обычно это все идет назад в усилитель. А так как входы чувствительные, это все будет слышно. Ну, сейчас все-таки попробуем переделать. Тут еще проблема то, что усилитель питается. Тут я уже, в принципе, я смотрю, уже доработал, то есть поставил другой трансформатор. Вот, потому что раньше я запитывался от этого трансформатора, где выходное напряжение 36 вольт, то есть выправлено где-то, это получается на 1,41, это порядка 50 вольт, получается, каждый канал питается. Вот, да, то есть я все-таки доработал. Вот, это уже вторая моя доработка. Вот, поэтому попробуем тогда взяться питание отсюда. Конечно, то, что дроссель так болтается, он без фильтров, не очень-то и хорошо. Вот, потому что надо делать фильтр низкой частоты, еще здесь на выходе стоять. Но я думаю, наверное, вот здесь он, этот фильтр стоит. И до платы я добрался, уже вижу, тут можно что-то доработать. Надо померить, на какое оно напряжение выходное. Вот зачем я герметиком заливал, я не знаю. Может быть, 15 лет назад мне понравилось, как китайцы все заливали. А может быть, просто было много герметика. Кстати, герметик очень хороший.
За 15 лет он очень хороший, это качество у него очень трудно отлепляется. Вот, итак, схема претерпела вот такую модификацию. Появились у нас парочку больших емкостей. Все это сделано для того, чтобы звук при вращении вентилятора, там генерится с частотой, наверное, где-то килогерц или 800 герц, не попадал на вход низкочастотного усилителя чувствительный. Вот. В принципе, это все доработали. Старые детали можем убрать. Вот так выглядит доработка. Три элемента. И сейчас попробуем все это смонтировать. Главное, чтобы наводок не было. Решил установить модуль на этой стороне печатной платы. Просто если в случае он не будет удовлетворять работоспособности или выйдет из строя. Итак, пробное включение. Вот видите, замигал. Так, теперь идем в настройки. Дубль первый не удался воспроизвести файл аудио, потому что планшет под названием Supra M72KG жутко тормозил. Но я подразумеваю, причина была в том, что приложения пытались опять выйти в сеть, чего-то там передать свои данные. Из-за этого загрузка процессора была так называемый Low Average 22. Unix подобными операционными системами знают, что такое Low Average. Вот, в Windows это там по-другому называется, в общем, загрузка процессора. Это, то есть, процессор, так сказать, мертвый. То есть там настолько все было загружено, что даже пыталось два одновременно аудио приложения воспроизвести музыку. То есть для Android это что-то нечто. Это операционная система одна, которая позволяет одно приложение запускать. Причем оказалось, один планшет протокол А2 ДП не поддерживает, поэтому что-то он как-то подвисал, а остальные два телефона, в общем-то, работают. Но, как я вам говорил, просто за счет акустики что-то тут, какие-то басы звучат, но в среднем, как я и ожидал, все в области средних частот и высоких. Вот я добавляю низов. Да, есть, но не такие сильные. Вот, так что, кстати, неаккуратного монтажа, точнее демонтажа лишних деталей, часть деталей отвалилась, пришлось их восстанавливать. Из-за этого я потратил еще целый час. То есть требуется, конечно, очень большая аккуратность и внимательность. Так что по вопросам ремонта беспроводных аудиосистем, а также доработки автомагнитол, усилителей, можете обращаться ко мне. Контакты на сайте rk50.ru, в правом углу сайт указан. Вот видеоролика. Все, теперь осталось крышку собрать и закрыть все это дело.